Ну что, мои дорогие мамочки и папочки, вопрос, который в группе «Мама Катя» мне все задают. Чем... Сейчас мы накашляемся. Чем... Дмитрий Александрович, ну вот я уже не знаю, пришла к вам, вся кашляет, ночью кашляет очень сильно. Я просто в ужасе, потому что мне кажется, что это там чуть не пневмония, коклюш, бронхит, я всего начиталась. Так, ну в легких у нас все хорошо. Здесь важно понять, что у ребенка нет пневмонии, нет бронхитов. Мы послушали, у него все нормально, температуры у него нет. Дней 5 и все должно пройти. От чего возникает кашель? Есть что-то лишнее в дыхательных путях, и организм пытается от этого лишнего избавиться. Это понятно? Да. Убирать кашель нельзя. Если ребенок кашляет много-много раз, и без толку, да, значит, это какой кашель? Неэффективный. Наша задача какая? Не бороться с кашлем, а сделать кашель каким? Эффективным. Эффективным, да, чтобы мы кашляли, не мучались, а по делу, да. Вот, собственно, и все. От чего люди кашляют? От того, что в легких, в бронхах, в дыхательных путях образуется слизь. Если слизь жидкая, ее откашлять легко. Если слизь густая, сухая, откашлять ее что? Сложно. А теперь вопрос маме Кате. Ей ко мне мама Ну-ка, тихо, девочка. сделать. Что надо сделать, чтобы слизь была жидкой? Нужно добавить жидкости в организм. Молодец, много пить. От чего слизь засыхает? От сухого воздуха. От сухого воздуха раз, от теплого воздуха два, у ребенка высокая температура три, и от того, что ребенок не дышит носом четыре. Я хочу, чтобы все понимали, вот те, кто нас слышит, что если вы не решили эти вот вопросы, ребенок не пьет, в комнате сухо и тепло, то решить проблему таблеткой невозможно. Но если доктор сказал легкие чистые и назначил при этом лекарство отхаркивающее, то это противоречит принципам медицинской науки. Все. Спасибо, все, до встречи. Пока. Мы вас очень любим. Спасибо. Дорогие родители, бояться мокрого кашля не надо. Останавливать этот кашель нельзя. А что вы начинаете делать? Промываем нос постоянно солевым раствором. Вы знаете все их названия, не буду вам ничего нового рассказывать. Да, моя Зюзя. Далее что? Влажность воздуха должна быть в помещении, где кашляющий ребенок находится, 60-70%. И температура 18 градусов. И самое главное, что мы должны запомнить, что детям до 2 лет нельзя давать отхаркивающие и разжижающие мокроту средства. Все, не болейте.